Чё? А под ноги смотреть? А я? Я не вижу вас. Ладно, скажи привет. Помахай ручкой. А Злате пить не брали. Злате пить не брали. Ну вот сетка заканчивается. Наверное, за ней? Чи не? Вон шиповник. А вот смотри, какие-то ягоды, смотри. Красные, вон дальше. Целое дерево. Ага. О. Какая-то дорожка есть по забору, нет? А мы вообще туда пошли? Мы вообще туда зашли? Я боюсь туда идти, там узкий проход. А? Сейчас Злата покажет дорогу. Вот же есть дорога. Так может это и есть она? Дорожка, по которой мы идем. Вот. Там такое все густое, я боюсь. Черешня. Молодые деревца черешни. Но оно такое все густое. Ты же так меня далеко не кидай. Я боюсь. Там какие-то камни большие были, булыжники. Яма. Зачем? Ой, лещина. Вот. Но не вижу на ней ничего. А, есть орешечки. Не знаю. Куда видишь, место, может, он даже уже упал. Тут плодовых очень много. Черешни там в начале. Кто-то жил?
Большой вам привет. Чего ты решил? Ого. Что-то написано на камне. Кровью. Краской. Красной. Ну там же. Может, и нам не надо. Страшненько. А вначале были плодовые, да? Что? Нет. Ого. Ого. Паутиночка. Наверное, пауки хорошие. Не то, что домашние. Хорошо, шеф сзади. А это что за ягодки такие? Зеленый? Зайчик. Ага, я думаю. Только отпускать наверное, нельзя, мы его потом не найдем. Не знаю. Вот это вот та дорожка, где на камне, на карте? А там какая-то прям большая яма. Что было? А это что? Дерево. Какой знак? Памятник? Скоро? А зачем мы должны? А мы ее уже не могли пропустить зарощенную? Не могли ее пропустить уже? Маленький дубок. Тоже какая-то черешенька, что ли? Ой, яблоками пахнет. Мусорка. Мусорка какая-то. А мусор зачем? О! Ха, прошли лес. Быстро мы его прошли. А должно было быть поле по карте? А? Может, все-таки мы не туда свернули? А? Думаешь? А вон какая-то трасса уже. Что за трасса? А, это наша. Ага. А мы еще туда попали? Ну что, прикольно. Вот какой камень огромный. А вон то, что карьер уже?
Куда мы? Ой, у меня рука. Ага. Это что, песок в поле? Ага. Надо копнуть попробовать. Солому не... Ага, все шиповненько. Ну, будь нарвать домой. Вот какая-то дорожка, что за дорожка. А ты потом помнишь, как домой возвращаться, да? Ты ж не Сусанин, не? Не? А вот, Это мы смотри. так обратно пойдем, если не пойдем. Сюда? Точно? Нам надо туда, он более пути. длиннее. Там есть. Это что, параллельная дорожка? Где? Тут груша. Вот тут черешня опять, смотри. А вот опять черешня. А это я не знаю, что это. Теперь будем знать, где черешня еще есть. На будущее. О, все, привал? Все, привал? Немного прошли, дальше будем идти. Сейчас выключимся, потом включимся на интересном эпизоде. Все, пока что всем первая часть закончилась. Пока.